гвоздя, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может, сердце, может, стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово ей. И опять на вокзал, и опять поезда, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не уснуть, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово